Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, мои богини. Сделаем сегодня раскладик. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Пишите мне в WhatsApp. Сейчас у меня продлена супер акция на мой пакет из 4 ритуалов. В этот пакет входит чистка, потом я делаю защиту, потом идет ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Далее идет ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. И закрывает весь этот пакет ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют, я их балансирую вам и поднимаю. Сейчас этот пакет стоит по суперакции всего 3000 рублей. Так что обращайтесь. Хотя у меня один ритуал стоит 3000. Дальше у меня еще появился один ритуал на исцеление от заболеваний, от какого-либо заболевания. Ритуал идет, работает на энергетическом уровне, на клеточном уровне, восстанавливает вашу клеточную структуру. Обращайтесь, стоимость такого ритуала пока 2000 рублей. И вообще он в пакет не входит, но вообще пакет также можно разбить, если хотите. Допустим, вы не хотите, да, вы, может, замужем, допустим, да, или там, я не знаю, чистку недавно делали, да, ставили защиту. Можно отдельно любой ритуал. Отдельно любой ритуал стоит 1000 рублей, последующий идет 500 рублей. 500. Вот, так что обращайтесь, мои хорошие, будем работать. Запись не очень длинная, на следующую неделю, так что обращайтесь. Ну что, начнем. Ой, господи, карты попадали, ох, попадали карты. Также мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии. Давайте смотреть. Гремит. Гремит. Что у вас там гремит? Гремит. Так, на дне колоды королева мечей у нас здесь. Женщина, серьезная женщина с таким толстым большим кинжалом, который может ей пригодиться. Да? Так, дальше. Что у вас стучит? Стучит. Стучит. На дне колоды 8 кубков. Карта ухода по любви. Карта ухода. На пороге стоит туз мечей. Что-то вы отрежете в своей жизни раз и навсегда по тузу мечей. Дверь открывает. Опять у нас королева мечей дверь открывает. Да? И на порог ступает.
Так, я сюда выложу. На порог вступает у вас здесь. Потом я, если что, покажу. На порог вступает. 3, 4, 5. На дне колоды восьмерка пентаклевая. Какая-то работа, заработки. На пороге у вас прямо. Ну что гремит? Гремит то, что вы здесь у меня будете королевой мечей. Понимаете? Королева мечей, которая кого-то здесь, это еще гремит, кого-то поставит в блок. Понимаете? Какие-то сообщения, кстати, из прошлого. Кто-то будет пытаться к вам весточки какие-то посылать. Видите? А вы закрыли окно, вон там птица пытается попасть, это сообщение. Но окно закрыто, вы занимаетесь своими делами, да, и не обращаете внимания на какие-то там поползновения в вашу сторону. Кто-то хочет до вас достучаться, докричаться, да, но вам уже все равно. Вы уже в состоянии будете королевы мечей. Давайте посмотрим, что у вас гремит. Опять карта работы. Восьмерка пентаклевая вы здесь. Очень энергично будете работать, зарабатывать очень хорошие деньги. Королева жезловая вот здесь. Женщина очень энергичная, да. И в вашем поле будет какой-то мужчина. Ну вот этот мужчина, он вам и шлет вот эти смс-сообщения, чтобы как-то к вам пробиться в вашу энергетику. Вы в двух энергиях. По отношению к этому мужчине вы королева мечей. Будете холодная, рассудительная женщина, которая поставила, скорее всего, человека в блок, заблокировала. А вы сейчас очень энергично будете работать, у вас будет гремит это у вас. Хорошие заработки, очень хорошие заработки здесь у вас гремят по восьмерочке пентаклевой. Королева жезловая, вот здесь женщина, которая такая, знаете, энергия, так скажем, будет на подъеме у вас, на подъеме. Но здесь, знаете, мужчина. Вот он, кроме смс-сообщения, особо-то ничего вроде как долгое время не будет делать. Четверка мечей, карта стагнации. Да, лишь только будет мечтать о том, как он к вам приедет, понимаете? Есть в его пространстве надоедливые люди, которые мешают ему наслаждаться жизнью, да. Мужчина такой, любитель покушать, может даже любитель вина, может быть, за обедом он может выпить бокал вина. Дальше. Вот такой мужчина захочет к вам как-то пробиться в ваше пространство, но вы его не будете пускать. И здесь мужчина, вот здесь четверка мечей, карта такая стагнационная, конечно же, он у себя дома будет здесь думать, как он к вам такой весь деловой на колеснице приедет. Но приедет ли, это еще неизвестно. Да. Что у вас стучит? Стучит у вас уход. Уход с чувствами, уход. Возможно, вы станете королевой мечей, да, потому что мужчина не оправдал ваших ожиданий, да. У вас чувства появятся к человеку. Может быть, у кого-то уже все это проигралось, понимаете? Ну вот смотрите, появится чувство к человеку, но он не оправдает ваших ожиданий, да. Вы хотели двойку чаш, а мужчина вам по Луне только мог обещать вот эту двойку чаш, десятку чаш, понимаете? И вы, не дождавшись, просто развернулись и ушли, и станете королевой мечей. Так, что еще стучит у вас здесь? Пентаклевая. И дьявол. Угу. Семерка пентаклевая. Да. Стучит то, что вы уйдете
от человека, да. Смотрите, вы уйдете, да, чувства есть у вас к этому человеку, но это вот гремит у вас, что вот он будет к вам как-то пробиваться. Но поначалу, что стучит у вас, то, что мужчина вам здесь много чего обещал, да, десятку пентаклевую, да, обещал там десятку кубковую, двойку чаш, ты моя пара, а на самом деле это был дьявол, это была зависимость, это был обман, это все было не по-настоящему, мужчина вас обманывал здесь и вгонял в ожидание по семерке пентаклевой, понимаете, вгонял в долгое время. И что вы сделаете? Шестерка мечей, вы отправитесь к новым берегам, закроетесь от него в четверку мечей, да, и станете королевой мечей по отношению к этому человеку. Дальше. На пороге что у вас стоит? Туз мечей, принятие решения, принятие какого-то решения. И это решение у вас уже назревает, это решение назревает вот о том, что пора уже делать многие из таких взаимоотношений, где мужчина не хочет брать никакой ответственности, он просто вас тут совращал, соблазнял, я не знаю, по дьяволу. В общем, хотел вас в какие-то отношения такие ввести, возможно, треугольного порядка. Так, на пороге у вас стоит, мои хорошие, работа, опять-таки, восьмерка пентаклевая, да, пятерка кубковая, расставание какое-то идет. Расставание, разбитое сердце, мои хорошие, и вы становитесь опять-таки здесь королевой мечей, вы у меня тут везде мечевая выходите, да, и обнуляетесь полностью, обнуляетесь, да, с чистого листа все, начинаете свою жизнь, потому что вы от этого человека, ничего не дождавшись, уйдете. Это у вас стучит, да, гремит, вот стучит. Да, вот здесь вот он уже будет опять пробиваться к вам, но вы уже закрытые, да. Здесь вы только уйдете от него окончательно, да. Вот. Здесь вы принимаете это решение, потому что мужчина, который обещал вам, да, но не выполнил эти обещания, вы отрежете туз мечей, понимаете? Уйдете в работу, в заработки, попрощаетесь с этим человеком, пятерка кубков, потому что тройка мечей, карта разбитого сердца, вы становитесь королевой мечей вот этой вот, да, обнуляетесь полностью, здесь нулевой аркан, вот, и туз мечей отрезаете эти отношения нахрен вообще. Это уже вот у вас стучит, скоро вы уже это все сделаете. Здесь дальше... Так, гремит, стучит на пороге, стоит, дверь открывать. Что дверь? Вы дверь открыть. Вы уже опять королева мечей. Вы здесь королева мечей, здесь королева мечей. И вот здесь опять вы королева мечей. Понимаете? Королева мечей. Женщина, которая здесь с катаной в руках, которая не потерпит какого-то такого отношения потребительского по отношению к себе. Вот. И здесь вы такая женщина. Дверь вам что открывает? Дверь, уход открывает. Вот опять восьмерка кубков. Вы уже задумываетесь. Королева мечей, которая здесь-то вы уже уйдете, да, стучит. Вот скоро вы уйдете. Вот. Здесь вы принимаете решение. А сейчас вы здесь думаете. Здесь вы примете решение. А здесь вы думаете, что пора уходить. Королева мечей и восьмерка чаш. Карта вот это опять восьмерка чаш. Она же у нас, где была восьмерка чаш? Вот она, эта восьмерка чаш. Да? Уход с чувствами, любя. Да? Все повторяется, да, как бы. Только здесь это уже произойдет у вас, а здесь вы только думаете, королева мечей и восьмерка чаш. Думаете, что надо делать многие из таких отношений, где к вам относятся недостойно вас, так скажем. Ну, понимаете, как к нам относятся, да? Если вы видите, что отношения недостойные, женщина разворачивается, уходит. Она не держится за штанину, не следит. Я знаю таких женщин, полусумасшедших, а может быть и полностью сумасшедших, да, которые там какую-то геолокацию или еще, они там что-то включают, следят за своим мужем, там, мужчиной, парнем, любимым человеком, да. У вас хоть немного есть чувство самозначимости, да, вот я так думаю. Это нормальные женщины, которые следят за мужчиной, где он, что он, с кем он. Но если он где-то с кем-то, и ты
так подозреваешь, значит, ты, во-первых, не уверена и в жертве, да, как говорится. Ну и значит, пусть он там и будет. И все. Женщина, которая себя ценит, никогда не будет следить за своим мужчиной, которая уверена в себе на все 200 000%, что ее мужчина только ее мужчина. А если этой уверенности нет в мужчине, да, в этом, значит, это не ее мужчина. Значит, это вообще какая-то проститутка бегает везде по женщинам. Понятно? Зачем вам такая проститутка, да? Вот, и вы гордая, вы здесь женщина, которая знаете себе цену, вы ушли, вы стали королевой мечей, ну раз я тебе не люба, ну и все, я пошла, и вы ушли. Да, карта башни полностью разрулили эти отношения и пошли и решили пойти в новое. Но вы понимаете, что с этим человеком шансов нет на стабильные отношения, понимаете? Ну нету шансов. 4 жезлов, паж жезлов, да, чтобы новые энергии какие-то на новый уровень выйти, на более стабильный уровень, да, где уже 4 жезлов, это уже такие, где образовалась пара, где мужчина и женщина уже осознают себя в паре, что мы пара, и это уже какой-то новый уровень, который приведет к десятке пентаклей, который он вам тут обещал по дьяволу, да. Но вы поняли, что он только обещает, да. Ну, король кубковый, любите меня, любите, кружите меня, кружите. Ну, посмотрите, похож, посмотрите сейчас, похож на одного из ваших, у кого-то очень будет похож. Вот, видите, как он любит. Да. А мошки ему всякие, пчелы надоедливые. У него много таких женщин, которые как пчелы липнут к нему. Понимаете, вот он зажравшийся такой. Видите, сколько тут пчел? Ну, их тут не особо видно. Я не знаю, где тут они. Вот пчела, вот пчела, вот пчела. Только они больше-то как-то не на него липнут, а на то, что у него есть. Видите, вот эти пчелы, которые типа думают, он думает, что они к нему липнут. Они липнут к тому, что у него там за столом. Понимаете? Вот эти пчелки. Но он думал, что и вы также липнуть будете, да? А вы стали королевой мечей, потому что вы матка, и к вам здесь должны липнуть все пчелы. Да? Королева, да? Королева пчелы. Ну и что? И вот взяли, да и ушли. Ах, так? Угу. Тебе не нужна моя любовь? Ну, я пошла тогда. Придет другая. И вот здесь вы просто не видите уже шансов на стабильные отношения. Вот 4 жезлов, да, на новый уровень, чтобы выйти в стабильные отношения. Нету здесь уже шансов. Ваше сердце разбито, да, разочарованы вы ушли. Вы ушли в новое, потому что не видите шансов выстроить здесь что-то, да. Угу. В обучение кто-то пошел обучаться и становиться верховными жрицами. Карты Таро, потому что у многих здесь проиграется. Кто-то пошел именно в это. Смотрите, да? Вот. Вы здесь королева мечей. Здесь карта. Вы пошли в солнце, в свет, в знания. Мужчина вот сейчас стал королем кубковым. У него вроде что-то проснулись, да? Но он еще себя любит очень сильно. Видите, как он тут весь такой, да. А вы вошли в обучение в верховную жрицу. У кого-то так может проиграться. Ну и на порог ступает, да. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Вот так я выложу. А здесь вы принцесса мечей. Ну, практически та же королева мечей. Да, здесь мужчина уже король жезловый был он. Ой, вот сейчас он король жезловый. Принцесса мечей, принцесса чаш. Интересно как. Сила и повешенный. А мужчина был на выборе. Мужчина сейчас на выборе. Вот сейчас. Что происходит у вас, да? У мужчины 2 женщины. Одна за ним следит, принцесса мечей. Это может быть бывшая, да? Вот какая-то. Это не вы, оказывается. Принцесса мечей какая-то здесь есть бывшая.
И вот вы, принцесса чаш, сейчас еще любите вся такая, да? Между вами подвешенная ситуация. Висит, все висит. Потому что у мужчины две женщины здесь, и он выбирает, какую выбрать. Работает, да. Вот в чем вопрос, понимаете? И вот сейчас вы будете принимать решение, что, ах, ты, скотина, выбираешь. Ну-ну, я помогу тебе выбрать. Вы сейчас, наверное, так скажете. Ну, я помогу тебе выбрать. Девочки, мужчина здесь очень интересный. Здесь он выходит. Так, ждать его. Ой-ой-ой, страшный суд к чему придет? Иллюзии ваши рассеются, говорят, что тройка кубков, вы станете королевой мечей. Понимаете, в чем вопрос? Сейчас я скажу вам. Здесь мужчина такой интересный, он тут хочет вас, за ним, во-первых, сейчас какая-то женщина следит, у него с ней холодные отношения, но вы еще об этом сейчас, возможно, не знаете. Но вы тоже станете скоро вот этой королевой мечей, потому что мужчина-то на выборе, а вы-то здесь в розовых очках вся, посмотрите. Такая вся в розовом, в любви. Вот я вам сейчас рассею всю эту любовь. Понимаете, какой здесь мужчина интересный? Он тут хочет влюбить вас в себя. Я не знаю, для чего. Ну, даже не, я даже вижу, для чего. Ага, богиня моя, богиня моя, богиня моя. В общем, попользоваться хочет он тут вами, богиней. Понимаете? Он вас видит здесь такой, в каких-то расстроенных чувствах, что у вас какие-то мечты не сбываются, короче, да, что вы хотите любви и быть любимой, да, любви хотите вы, понимаете? У кого-то на работе эта встреча произошла, вместе работаете. Так вот, знаете, мои хорошие, знаете, что он хочет сделать с вами здесь? Предупрежден, вооружен. Но я что вижу, он придется сказать, мои хорошие. Он влюбит вас в себя, а вы уже сейчас влюбленная, вон в розовых очках. А, говорит, потом, говорит, вот так вот богиню свою, говорит, подымет, говорит, на руках, говорит. И хрясь об коленку ее со всей силы. Богиня моя, и потом хуяк, блядь, я об коленку со всей силы. Девочки, это, конечно, образно, но здесь именно так, понимаете? Вот именно так. И потом вы становитесь королевы мечей. Так что я не вижу здесь, чтобы довериться этому мужчине. Смотрите, какого он из себя будет показывать вам. Смотрите. Это нарцисс перверзностный. Не могу выговорить это слово. В общем, психопат какой-то. Вот он покажет себя таким харизматичным королем жезловым, а на самом и потом будет вот так вас влюблять в себя, что у вас бабочки тут такие все полетят, все так прекрасно, все так хорошо, любовь, амуры полетели. Кто-то на работе, вместе вы познакомились на работе. Так знаете, потом он вас вот так вот об коленку поднимет. Ах ты моя богиня, богиня, блядь. И сразу об коленку. Представляете, как кости ваши затрещат? Вот так вот. Представили? И вот такой вы становитесь. Королева мечей. Вот она. И королева мечей пошла. У вас здесь уже королева мечей. Потому что у него есть кто-то, которая за ним следит в оба глаза. Вот, за ним следит. Посмотрите карты. Видите? Видите? А ему нравится влюблять в себя вот таких вот девчонок, которые в розовых очках. Понимаете? А у него есть уже какая-то вот такая вот. Видите? Принцесса мечей, которая глаз да глаз, она ему сразу по башке надает, понимаете? Она уже знает, как надо вести себя с ним. А вы еще не знаете. Вот он покажет себя таким жезловым, таким харизматичным. Все, куплю, да, что там, как там говорится? Люблю, куплю и полетели, да? А потом глядите, что он сделает. Вот. И хрясь вас об коленку. А ты кто? Я тебе ничего не должен. Иди отсюда. И смерть отношений будет. Все. Вот он, перверзный нарцисс этот. Вот он. Вот это цветы нарциссы. Вот тот самый нарцисс, который любит только себя. Он вас влюбит в себя. Понимаете? Вот. А вы потом будете всю жизнь ждать. Ну где же он? Вот это об коленку.
это называется. Всю жизнь будете его ждать. Понимаете? И станете вот такой королевой мечей. Будете все ждать его, глядите, ждать его, ждать и ждать, все ждать, будете ждать его. Понимаете? Вот в розовых очках. А потом вот это произойдет. Вот этот хрясь об коленку. Понимаете? Вот такой мужчина здесь интересный пришел сегодня на расклад. Так что, девочки, 100 раз перепроверьте его. Здесь мужчина какой-то не такой. Да. Видите, вы везде королевой мечей стали. Он вас сделал холодный, злой и нереагирующий. Он еще и может вас сделать здесь, я смотрю, там птица, что вы, может быть, даже это не от него могут быть сообщения, вы вообще тут уже, может быть, не хотите ни с кем не разговаривать, не общаться, не встречаться, ничего, вы закрылись полностью от мира здесь. Вот что он с вами может сделать. Девочки, не вздумайте довериться этому человеку. Вы, если увидите, что мужчина только может обещать и не выполнять, только лишь обещает, да, хочет просто вас влюбить в себя, чтобы вы его всю жизнь ждали, да. А за ним он там глаз да глаз. Шаг влево, шаг вправо, как говорится, расстрел ему будет. Понимаете? Вот это называется хрясь об коленку. Вот так вот. Сегодня грустный расклад, но зато вы сняли свои розовые очки и поняли, что с этим человеком вам не по пути. Да, не по пути. Так, что еще Вселенная вам по поводу этого хочет сказать? Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так. В общем, мои хорошие, вы не одни. Изоляция, физическая связь, общение. Общайтесь с людьми. Не изолируйте себя. Вот так вот. Не сидите, не мечтайте и не ждите никого. Не надо себя изолировать. Радуйтесь, наслаждайтесь жизнью. Будете изолировать, будете ждать, будете страдать, вы опустошитесь, энергии не будет, и вы уйдете в минус. Деньги не будут приходить, ничего не будет приходить. Исполняйте свои мечты, какие у вас есть, но которые не связаны с этим мужчиной. Понятно? Вы не одни. Вот таких похожих случаев, видите, здесь похожий тоже человек. Много таких женщин, которые вот такие мужчины сделали хрясь об коленку. Понимаете? Таких мужчин стало очень много. Так что осторожней. Да. Так, высшая сила говорит вам, не суетись. Не бегай, сломя голову, чтобы достичь желаемого. Просто попроси об этом и с открытым сердцем прими дар. Ангелы-хранители говорят вам, не беспокойся о будущем. Иногда ты чрезмерно волнуешься о своем будущем, забывая о том, что ты сам хозяин своей жизни. И предки рода говорят вам, не пасуй перед трудностями. Чистый и честный взгляд на ситуацию позволит тебе оценить свои силы перед грядущими трудностями. Понятно? Без страха смотри свое будущее. Это вот, знаете, как в картах Таро, карта сила, да, здесь. Вы станете очень сильной благодаря тому, что если вы пройдете вот этот урок, да, а это мужчина вам дан. Для чего? Для урока, на вашу ценность. Поймите вы это. Вот этот мужчина, который здесь сегодня на этом раскладе пришел, он пришел вам как ваш уроковый учитель, чтобы вы научились себя любить, ценить. Понятно? Любить и ценить себя. Видите, здесь мужчина, любитель треугольников. Вот что он хочет сделать. Хрясь вас и пошел
по треугольникам дальше. Понятно? Уж не знаю, что вам, ему у вас понравилось. Может быть, вы долго сопротивляетесь, да, не поддаетесь, чешетесь до последнего, мои хорошие. А у мужчин, да, вот этот вот инстинкт охотника срабатывает. Ага. Только знайте, что он потом в будущем вас хрясь об коленку сделает. И будете вы страдать. И станете королевой мечей. Вот так вот. Сегодня такой расклад грустный. Ладно. Кто пришел, то такой расклад. Спасибо большое вам за все лайки, мои хорошие, за все комментарии. Спасибо вам большое. Я очень благодарна, что вы откликаетесь. Мне нравится, что есть люди, которые сердечные, душевные, пишите мне. Очень приятно, что есть похожие такие же люди, как и я. Да? Я тоже очень сердечная, духовная. У меня очень сильная эмпатия, я очень эмпатична. Но ко мне такие же на канал и подписываются. Я очень рада, потому что энергии, они, конечно же, притягиваются энергии. Ко мне такие же притягиваются, как я сама. Вот. Ну и, конечно же, большое вам спасибо, что переводите мне донаты. Мне очень приятно на развитие моего канала. Спасибо вам большое, мои дорогие. Мне очень, правда, приятно, что вы откликаетесь и переводите. На этом все. Всего хорошего. До свидания.